Його шукають, досягають, та чи бережуть, коли воно приходить? Можливо, воно пасує тільки юний? А чи можливо заради справжнього кохання покинути все? Та чи є воно справжнє? У меня в житті була дві головні мечта заробити э, багато благорасположения і и создать с Ані і Мне сім'ю. Мені э, що багато денег, я обрету независимость и свободу. Вони знали одне одного з маличку, такі різні, а все-таки разом. Здавалося б, їх поєднало саме життя. Народилися в одному пологовому будинку з різницею 5 годин, Навчалися поруч. Я не э, собі свою життя в Бізані. Наші роді були знайомі, ми а, знакомы, мы дружили з дітком, ми навіть встречались в школьные годы. Та з часом дороги розійшлися. Чи то не вистачало часу на дитячі забавки, чи то вже захоплення стали різними. Я до кінця не розумію, чому. Наши близкие отношения разошлись, наши жизненные пути действительно разошлись. Я стал больше времени уделять себе, уделять своей учебе, а впоследствии работе. Левдовзи Роман переезжает до Киева на навчання, по университет университета и все возможности, чтобы сдеснити давню мрію, стати заможним. Когда я переехал в Киев в 2001 году, я сразу начал работать. Сначала была первая компания вторая, третья. На работу все время. Свободного времени практически не оставалось Все время было потрачено на учебу, на получение знаний и соответственно на работу. Нарешті вигідний варіант. Нова компанія, але перспективна. Малий штат, тому є шанс стати згодом партнером. Та й сама робота дуже цікава для Романа. Я очень быстро ввелся, когда еще маленький, небольшой Коллектив. Я нашел быстро свое место, я определился и полностью всецело отдавался работе, так как финансовая я был очень хорошо финансово замотивирован, меня все устраивало, поэтому я всецело отдавался работе. Работа, мивка точнейший куток для ночивли и снова работа, от восьмой ранку до одинадцятої вечера. Інколи ночував в самому офісі, так заощаджував час та гроші. Всі мисли були ісключно на роботі. Не було навіть часу для, для нормального питання, для того, щоб нормально позавтракати, пообідати пообідати поужинати. Приходилось перебиватися короткими перегрузками. Але дня на той момент меня все устраивало. і тому я, я жив в такому ритмі. Тоді Роман мешкав на квартирі з другом, теж студентом. Сергій вірив у бога. Часто хлопец нагадував приятелю, что есть інші ценности в жизни, окрім работы и грошей. Я все это, естественно, не воспринимал, но мне очень было приятно слышать его э, ага. подсказки а и а нам, что не приятно было слышать его э, вот его вот эту христианскую идеологию, а его ага. все примеры, э, все нравоучения. Я очень уважительно относился к этому подковый роман застрев аню дишину про икумриев с дотынства после того как роман мне позвонил вот, я была я очень рада была этому звонку то есть и после разговора мне очень хотелось бы да, что вот этот день настал быстрее чтобы мы встретились быстрее мне было интересно как он выглядит как вот вырос ну вот вообще же все что там поменялось и интересно было потому что Воспоминания с детства были одни, вот теперь мы взрослые, выросли, то есть мы уже самостоятельно жили без родителей. Когда мы с Аней встретились в Киеве, я испытал э, неимоверное ощущение. Я, э, как мне казалось, я был готов э, к новым отношениям, и я не хотел э, упускать ее. І виду і не хотів, щоб вона уходила із моєї жизни. Я ем, хотів, щоб в цей раз у нас все вийшло, і ми таки змогли створити, побудувати сім'ю. У його серці ожило трепетне почуття до Ані. Він зрозумів, як йому її бракує. Знову почали зустрічатися, а невдовзі й весілля. Романові здалося, що щасливішої за нього людини немає. Після весілля окрилений роман ще більше занурюється у роботу, і його кохана, про яку мріяв, який хотів дати все, чого вона тільки забажає, тепер довгими днями та вечорами залишалася самотня. Коли я побачила от якоїсь, не зовсім здорова іскра в його очах, я почала задавати питання по поводу роботи. Роман постоянно был на работе и не приділяв уваги семье, погіршило подружные стосунки. их не поліпшило навіть народження рождение дитины. я сейчас понимаю, что я очень многого не додал моей семье, моей жене, моей дочери, когда она была маленькая. Я не умел, я не, не знал, как быть отцом, я не знал, как быть правильным достойным мужем я все что я умел вот за э, прожитые годы да это э, работать и обеспечивать обеспечивать в первую очередь э, свои какие-то эгоистические личные потребности а потом э, возле меня оказалась моя жена которая как мне казалось пыталась разрушить весь этот мой э, крохотный мирок но очень дорогой для меня аня бачила что материальный целиком захопила романа І хотіла врятувати їхні ніжні стосунки. Всі розмови у нас до такої неприємної теми. Роман уклонявся ну, від це підогрівало. Проте чоловік на прохання дружини не зважав. Тоді Аня пригадала друга, з яким Роман колись мешкав на квартирі. А того ж Сергій давно вже звав їх в свою церкву. Тоді покладаючи останню надію на те, що їх. Подружні стосунки якось зміняться. Аня запропонувала Романові піти до церкви Адвентистів сьомого дня. Всі заповіді, всі е, принципи мені дуже подобалися дійсно. Пощущала е, частиною великої християнської сім'ї. Та знову робота. Знову вона на заваді. Тепер успішному молодому чоловікові бракувало часу і на сім'ю, і на церкву. Углублення в роботу. Рост нашей компании, появление каких-то новых горизонтов, новых перспектив, все э, очень бурно и стремительно в плане работы и карьеры развивалось. Поэтому э, я, будучи увлеченным и вовлеченным в этот процесс, э, тоже все это как, как большое, как болото затягивало все больше и больше. Стосунки расхитывались. Аня майже не бачила человека в дома. Вот она знала. Его способ жизни не совсем честный. У нас в семье начались очень сильные разногласия по поводу моей работы, по поводу э, того, что я проводил все время э, со своими друзьями, э, либо с друзьями, либо на работе. Я э, стал очень агрессивным, я стал очень жестким, черствым не уделял достаточно и должного внимания и тепла своей жене. Я, к сожалению, очень сильно пал морально, пал духовно. Во мне, наверное, не осталось никаких задатков уже духовности. И это ну, поставило вопрос нашего совместного супружества уже на грань. Ображена Жинка зрозуміла, что не может так жить и далее. Вона покладала надежду на последнюю разговор с человеком. Иначе разрыв. Момента вот этого разговора, то есть все аргументы уже были исчерпаны, то есть все возможные способы договориться договориться, решить мирно, решить этот вопрос немирно. И я была неожиданно удивлена. Вот. И первый раз в жизни, как бы за вот эти вот долгие годы нашей супружеской жизни, я увидела в его глазах вот, ну, понимание. Я увидела, что он не, не просто слушает, а слышит меня. И я увидел, что я очень сильно ошибался. И мне настолько стало обидно за вот эти потерянные годы, за всю ту боль, которую я причинил своей семье. Я очень сильно молился, просил Бога о дальнейшем руководстве я, да, я как оказался, как мне казалось, беззащитным, вот стоял в поле, меня обдувал сильный ветер, я не знал куда идти, вот все вокруг, все замки, все дворцы разрушились, я, я был один на краю земли и не знал что делать. Не хочу ее терять, нет, Боже, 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 Боже почти всю ночь, наверное, молился, переживал очень сильно. И мне нужна была вот эта поддержка. Я просил сохранить мою семью. Вот. После этого в сердце Романа произошла переоценка ценностей. Его жизнь изменилась. И произошло чудо, да? несмотря на то, что все психологи, ученые говорят о том, что Невозможно изменить человека, да, и, но все люди, которые верят в Бога, все знают, что Бог способен менять людей всех, э, больных, заблудившихся. Вот, и это произошло у нас в жизни. То есть наглядный пример, я рассказываю свой личный опыт, что это возможно. И люди меняются кардинально, меняется характер, меняется... Э, Жизни. Я стал по-новому все ощущать. Я, у меня был период, когда я ушел с работы. Э, я две недели просто ничем не занимался. Вот э, брал коляску и возил дочку в парк. Да, я стал э, замечать. Э, природу вот всю красоту осен... осеннего парка, все листики, которые шуршали, падали с деревьев, стал слышать пение птиц в большом городе. Да? Все поменялось, мы работаем вместе. У нас прекрасная семья, ребенок, дом, собака. То есть абсолютно полноценная, счастливая. Я очень счастлив и благодарен Богу за то, что моя жизнь преобразилась из меня, за то, что у меня есть прекрасная семья, за то, что Аня стала моей супругой, за то, что мы живем в здравии и в согласии. Мы очень счастливы и любим друг друга.